Летит самолет. Вдруг в салон вбегает трясущаяся всеми местами стюардесса и, стараясь сдержать гордость, заявляет: «Дорогие пассажиры, наш рейс экспериментальный. За штурвалом обезьяна паника. Все лезут под кресло, и только один маленький очкастый одессит спокойно продолжает читать газету. Немного обиженная стюардесса подходит к нему и повторяет: наш рейс экспериментальный. За штурвалом обезьян. Одессит поднимает глаза: ну и шо? Я только что из Кишинева. Так там молдаване водят троллейбусы, и у них вполне прилично. Получается.